Очередная распаковка с Китая, с Алиэкспресса. Вот такой вот большой сверточек нам пришел. Оценен был $8. Посмотрим, что там к нам пришло. Обернуто любимым китайским скотчем желтеньким. Такой вот переходник пришел. Значит, какой-то гаджет должен быть. Здесь ничего. Такая вот коробочка Mi. Немножко помятая. Пришел вот такой удлинитель Xiaomi. Правда, вилочка такая не очень, но мы ее потом поменяем. В комплекте вот инструкция на китайском языке, брошюрочка. Резинки транспортировочные. Даже вилки защищены. Такой вот 3 USB порта, кнопочка и самый маленький такой даже пленка наклеена. С боков глянцевый, сверху матовый. Можно подключить вот даже переходник. Европейские вилки. Плотно сидит. Можно подключить такую вот китайскую. Тоже очень плотно сидит. А также можно подключить такой вот, была в комплекте, тоже логотипчик Mi. Длина провода где-то метра 2. Оденем пока переходничок, а потом просто заменим вилку. Шнур толстый. Вот включили, лампочка горит. Не то чтобы ярко, но ее видно. Проверим, работает ли оно у нас вообще. Да, работает. Проверим еще. Такой вот ночничок светится. Еще мы что можем проверить? Проверим USB выходы. Подключим USB тестер сюда. 5,1 вольт. Подключим еще один. 5,1 выключилось, что выключено этот. Так, подключим 5,1.
тут 5,07. Так, в один мы подключим телефон. Вот телефон. Зарядка пошла. 96 вольта, 1,5 ампера. 1,6, 1,5. Ну да, 1,5 ампера. Вторую мы ставим USB нагрузка вот такой вот. Когда-то к нам приходила. Она сейчас в режиме 1 ампер. Вот 1,02. Вторая 1,5 ампера. Следовательно, 2,5 ампера он дает. Переключим нагрузку в режим 2 ампера. Вот. 1,91. Вторая 1,39. Чутка подсела. 2 и 1,5. 3,5 ампера выдает. Это очень здорово. Хороший. Еще 3 разъема, внутри уже нечего проверить. Вот как-то так.